И хорошо, когда сухо, когда грязно, тут, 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 тут труба. Вот этих мы сводим на них, мы их кустом э, продаем. На Драгану с директором договорился, вот у тебя-то мы новое сливное залпу уже запускаем. Потому что эти уже выдохлись, они уже стали мелкие, яйца нет, и у тебя не ходят. А деревья не потому что нужно, нужно, и вот это вот э, вытащить, вытащить. когда нулоку, должно быть все отдельно. Мне вот целенаправленно. заниматься, вот мы сейчас пытаемся, мы не хотим забегать вперед, но не, нам нужна отдельная территория. Потому, что мы, мы сейчас это не дела, а но мы не об этом мало не будем пускать, мы Мы не мешали, пока мы еще не решили документы. Мы пытаемся выбить там 30 футов вместе со старым заброшенным домостроением. Протянем туда электричество и, и будем там исключительно птицы строить. Чтобы мы их тут не держали. Здесь будем делать забойную цепь, потому что приставы не совсем До тысячи, да. Но получили, но от них откат, от них и моток. Потому очень много. и много. на водах 200. Пострадал не сильно. Вот я с крови фильмы годами там общался, у них как-то это их обошло. А вот где была вода, пострадали сильно. А у нас все были поближе, это процентов 30-40. Ну, Но у меня были свиньи. Сейчас у меня кролики живут и комари. Я спирали у меня лежат, я их топлю постоянно, комари и душу. И над самопотом у меня в списке стало было. По 3, по 4, по 8, какой-то какой не смысл от года. Да. Потому есть года, хорошо все поют. а есть года, ну, вот в этом году оно и холодно, и, и, и с финансами, и это, ну, как-то я не знаю. Они чувствует, чувствуют, они понимают, я не знаю, какая-то какая есть взаимосвязь. Я не знаю, какая она, логика она не поддается, но она существует. Да. Ну, а так, в основном все деревни, это нормально, это переговоры не у нас образцы вот этих бабочек появились, ну, лавобитовых бабочек, я почему Считается, что они Они могут между четырёх месяцев добавить килограмма. это 30 принципе решать рецепту уже этой посудки. Да, там в этом участок. Я могу там попасть, а там уж это не стоит рисковать, это попасть, это не это не самое, это не самое, это не самое, это Земля была заброшена, 20 лет ничего, один бурьян, мусор, плавка. Были участки из которых я и до Камаза мусор был. А до Камаза, вот как свалка. было у меня вот этот, этот участок там чуть-чуть правее, на склон. Там чем хорошо, как земля, оно за счет дружбы. здесь свалка, а здесь возят видовые, плюс еще сельскохозяйство. Сельскохозяйство, трава, перегрев, да там трава этот растет очень хорошо.

Говорит. Он смотрит в пастбище, либо траву тоже. Два года косили, а помашай избавились. Но с той стороны тоже пастбище. Ну, либо под огороды, либо под партии. Ну он посадил тут груза на зайцу. Сказал, блин, ну, ну, ну нахер не хотим. Ну он и, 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 и вахтами, не знаю. А ну вот долбится. Но пока да. результат есть. Да. Пробивается, риденький, но пробивается. Мы его, конечно, не сражать будем. Но, ну, так вот, идет, и все еще. творчество что идет, все, все. Инкубатор у нас маленький. Маловато, конечно. Но мы надеемся, что за рекурс это В этом году инкубатор много сдерживал. Очень много хорошо брали молодежку. Гурка расходилась на ура. Нам не было смысла увеличить. в вот прошлом году, у нас был каждый, каждый месяц у нас в мы в цикл, у нас привезли полуных И каждый месяц где-то по 150-200 голов мы